Приветствую, вы на канале Петян и Милян. Я все продолжаю экспериментировать со своей читой. И сегодня решил добавить в двигатель вот такую вот присадочку. По заявлению производителя, данная присадка устраняет шумы работы двигателя. Напиши в комментариях, пользуешься ты присадками, может быть ты заливал конкретно такую присадку. Вот решил я проверить, так как у меня стоит восьмиклоп, а восьмиклоп очень сильно громко работает, не как шестнарь. Хочется мне, чтобы он работал намного тише, поэтому решил проэкспериментировать. Буду ждать от тебя комментариев, лайк, подписка.